кто имеет уши, слушай, Бог на небе чудный есть. Он прекрасный, самый лучший, самый добрый, все не счесть. Любит взрослых Бог и деток, любит ласковых и злых. Любит всех людей на свете, много сделал он для них. Сделал воздух, чтоб ты шарил, пал деревья, чтоб сосри, звезды ночи, чтоб свекали, и цветы, чтобы цвели. Радугу, чтобы сияла, дождик землю, чтоб поел. Маму, чтобы рассказала про чудесный Божий мир. Бог дал речку, чтоб купаться, лужи бега по щекам. Радость дал, чтобы смеяться, дал печенье с молоком. А еще мой Бог построил чудо-город золотой. Дом уютно приготовил и зовет на всех с собой в чудный город, где нет страха, не болезни, зла и бед, где никто не будет плакать, радость дал и вечный свет. Кто имеет уши, слушай, это нужно всем понять. Дал прощение, самое лучшее, поспеши его принять.